Уважаемые студенты, уважаемые участники, поскольку в аудитории были не только студенты в небольшом количестве, мы, завершая сегодня этот цикл семинаров тренингов по медиации конфликта, хотим, конечно, в первую очередь выразить искреннюю благодарность пану Богдану Дроздовичу, который очень быстро откликнулся на наше предложение приехать сюда в Херсон и ну, по -по поработать с нашей аудиторией. Очень быстро, это буквально конец мая, когда пан Богдан Роздович был в нашем университете с группой студентов по программе обмена студентами, то есть польские студенты приезжали в наш университет по разным специальностям, и, если я правильно понимаю, пан Богдан был сопровождающим преподавателем, и его была инициатива прийти на тот факультет, где есть психологи, социальные работники, и социальные педагоги, чтобы установить контакты с кафедрами психологов, с кафедрами социальных работников, социальных педагогов, и иметь возможность дальнейшего сотрудничества, скажем так, в этом направлении. То есть мы вот это был конец мая, начало июня. Составили дополнительное письмо на ректора Поморской академии в городе Слубске. И вот уже сентябрь, пан Богдан, здесь это действительно для наших каких-то еще немножко бюрократических бумажных иногда дел это очень быстро. И мы действительно искренне благодарны, что у вас есть время, желание работать и что эта неделя прошла на самом деле очень продуктивно для студентов. А совместными усилиями, то есть мы там, делали какие-то Шаги для того, чтобы этот визит был возможен, для того, чтобы эта встреча состоялась, для того, чтобы мы могли и дальше уже наметить какие-то шаги, как мы будем дальше развиваться. С совместными усилиями мы подготовили для вас сертификаты, чтобы ну, чем-то серьезно, документально утвердить с подписью пана Богдана Дроздовича на каждом сертификате, что вы действительно отработали на полную катушку, то есть полной отдачи, и получили на самом деле базовый курс медиации, навыки и знания по, по этой теме. И также визит пана Богдана Дроздовича стал возможным благодаря работе польского общества в нашем городе, в нашей области. Она носит название «Красивая полония». И оказывается, вот для меня оказывается, то есть никогда не приходилось сталкиваться, является достаточно разветвленной организацией, организацией, которая готова к сотрудничеству и которая поддерживает вот такого рода проекты взаимные. Отношения между Украиной и Россией ну, в плане науки и практики в разных, в разных отраслях. Поэтому сегодня, да, на этой встрече у нас еще присутствует по нашему приглашению, и мы надеемся, что представитель польского общества с нами немножко и потом задержится, потому что мы хотели там тоже позадавать вопросы и уточнить, что ли, направление работы, которые могли бы быть интересны обеим сторонам. Светлана Витальевна Шувалова, она заместитель директора херсонской областной организации, то есть польской областной организации с названием «Палмами». Я, наверное, дам слово буквально там для приветствия наших участников и для того, чтобы мы могли надеяться, что это польское общество будет поддерживать наши инициативы в этом направлении. Ну, я еще раз хочу вас поприветствовать и сказать, что от имени польского общества Полония, что очень э, приятно, что с каждым годом все больше и больше молодежи у нас э, интересуется э, Республикой Польши. Очень много проектов совместных, очень много поступает наших молодых людей туда после школы, после институтов продолжают там обучение. И э, то, что мы значит, причастны к этим развитию и укреплению этих связей дружественных, нам очень-очень приятно. Но я думаю, все вы, участники этого проекта, знаете в какой-то той или иной мере польский язык. У Михаила Борисовича все его изучают или нет? Нет. нет. Он только по-русски читает. Ну вот тогда тем более, значит, я могу всех вас пригласить у нас при Польском обществе «Полония». Значит, действуют курсы э, польского языка. Преподают э, преподаватель из города Краков, э, пани Барбара которая значит, занимается э, в вечернее время, студенты могут в 16 часов, те, кто работает, или не вот пол шестого вечера, два раза в неделю. То есть это хорошая подготовка языковая для тех, кто хочет действительно серьезно заниматься э, сотрудничеством или дальнейшим продолжением учебы в Польше. Так что, пожалуйста, милости просим, обращайтесь к нам. Мы находимся на Суворова 2, а это в помещении 16-й школы. Там у нас наш офис наш находится, а занятия в самой 16-й школе. Пожалуйста, обращайтесь, будем рады помочь вам. Спасибо, Спасибо. Светлана Витальевна. Ну а и теперь я думаю, что все-таки мы предоставим слово, там, ну, какие-то впечатления сложились у херсонских студентов, об украинских студентах. Под ваши конечно благодарные аплодисменты O czym boga za to, że to i nie u was już streścił. Ja nie nazywam to słowem trening, nazywam to słowem wstrecia, ale to muszę to jakoś w jak Butto w Radno i w świecie. to, że oktorze położeniu emocji od Was i w drugą stronę rano to, że to tak pouczałość. Ja nadzieję że to będzie jeszcze to budzie was można jeszczedziwićą na takszt to budiem wstrzecić w tryczaceścio może budzie wa możność robotać pra m, dalsze batiemy mediacji I po drugich temach. ja z radością prijedu zdzieś tylko kiedy będą to, że aformny takie formalnie jak to was trba mnie ani realny jedziełoszając so szybko, tak że to resętą nie dzieło. Wam, żyję uspiechów mediatorskich i e, nie tylko mediatorskich, w Waszej wiecznej życie, jak ja jak Awariusz. Konflikty to, mm, to e, istina życi, to, że no, dzieło w tym, jak my ich rozreszajemy. Ja żałuję, żeby wszyscy rozrzeszali po życiu, no, pouczali to tym woda włoskie i wsi o charosze, woła i tak dalej. Mm, pozwólcie, że do Sledujcie wstecz. Будет приятно получить это именно из рук Богдана но я буду правильно читать фамилию. Итак, значит, сертификат вручается, мы даже с номером 001, Лукасова Дарья, которая прошла подготовку по программе медиации. Сертификат номер два Студенцова Диана. Сертификат номер три городская я. Сертификат номер четыре Ильяна Анна. <плодисменты> Далее номер пять бережная Ангелена. Номер 6, завгородняя Оксана. А, я знаю, так, далее Матвейчук Игорь. А, а, Макиенко Марина. Так, Алена Адамкович, которая это у нас редкий вариант. Двойная фамилия. Адамкович Горич, Алена. Спасибо большое. желаю. Спасибо большое. Одинцова Анастасия. за серьезную поддержку тренерскую и желаю, чтобы было радость, удовольствие и успех. Даже в преподавательской работе. все хорошо в жизни, успехов в медиаторстве и актерстве, и удовольствия, удовольствия. спасибо. наше тоже. кто в актерстве, кто в кинематографе тоже была, властиневич Антона. чтобы мы могли работать, то себе приготовили успехов, спасибо. спасибо. Спасибо за облегчение здесь э, труда тренера, за то, что будут воспоминания, фото и все на сайте. Буду... Я буду смотреть на это. Спасибо. Спасибо. Всего хорошего. Желаю успехов. введения в юридическую жизнь <свят> Диаса. Великолепна Катерина. Бельганчук Анастасия. Шмых Анна. <свят> Бабатина Светлана. bardziej koloruje, trawno to dla mnie ważne. właśnie. Że mediacja wam to, że właśnie, nie tylko aktywistycznej żydzinie, ale też ja Proszę высказаться вот того, у кого сегодня есть что сказать. Пане профессор, раньше ещё я хотел кого-то поблагодарить. Для меня, хочу поблагодарить прежде всего пана Богдана Дроздовича, группу, с которой мы работали. Для меня это был такой ценный опыт, потому что, ну, здесь были и студенты, и преподаватели, то есть, и как бы спасибо группе за то, что не было ни барьера вообще, ни никаких оценок, потому что это в группе очень важно, потому что здесь мы взаимодействуем в одной группе в нашей жизни в социуме, мы взаимодействуем в другой в роли взаимоотношения, ну, и это не не происходит переноса и абсолютно не нарушается. Очень был тренинг познавательным, интересным, структурированным. Мы об этом уже говорили, не, когда говорили последнее слово, обратную связь давали пану Богдану. Огромное спасибо вам. Хотелось бы, чтобы мы еще встречались, так как из разговоров с вами мы сумели понять, что опыт у вас огромный, всесторонний, не только в медиации и в тренинге замещения агрессии, и тренинг для тренеров, что это очень важно, потому что поведение тренера на тренинге очень импонировало группе и очень во многом помогало держать динамику и группу. Спасибо вам, спасибо руководству, которое сумело это все организовать, потому что есть наши заметила Евгения всякие бюрократические вопросы, без этого мы никуда не можем деться. Ну, если есть желание, всегда нужно найти возможность. А мы всегда за огромное желание возможность мы найдем. Если мы будем видеть от вас, что у вас желание есть. Оно искреннее, а это мы могли пронаблюдать все дни. Вы сами об этом говорили, вас никто не заставлял. Это не было обязательным, но это у нас даже здесь было в группе, у каждого свое место. То есть да. никто не посягал ни на чью территорию. То есть это тоже такой определенный момент. Я заметила, заходили и сумку ставили. Да, да. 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 Спасибо да, всем в группе, пану Богдану, руководству за то, что была предоставлена такая возможность. Спасибо Для нас, действительно, для факультета это событие. Я, честно говоря, кроме участников конференции, которые отдельно взятые точечные выступления, других иностранных гостей не помню. А тут такая продуктивная, насыщенная, длительная, такая содержательная с отдачей работа. Я думаю, что мы должны каждый это ну, оценить и сохранить в памяти этот опыт. И главное, что дорогу осилит идущий, чтобы продолжение было у нас светом. Так, студенты, желающие высказаться, чтобы... Так, я понимаю, обратную связь они давали. Да, да. Тогда мы можем на этом закончить. Спасибо всем большое. Спасибо участникам. Так, ну вы тут поможете все расставить. Siną dalą druga nie spocznie nim dojdziemy nim zajdzie siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy chociaż raz nie. Są w sercu głód, bo za jednym mocnym chłodem drugich łód nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las, więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy jeszcze raz Nie Wybrzmi bal Poza Bo za jedną Siną dalą druga dal Nieuleczony już za Zafikowym czarnym królem drugi król Nie na czas, bo za jednym czarnym asem, drugi as Nie spoczniemy, nim dojdziemy, nim zajdziemy w siódmy las. Więc po drodze, więc po drodze zaśpiewajmy chociaż raz. Nie być wytrzmi bal, bo za jedną siną dalą druga dal. Nie uleczony uśnie ból, za czarnym królem drugi król. Czy warto było kochać nas? Może warto lecz tą kartą źle grał czas, nie spoczniemy.